Всем привет любителям вышивки ниточками и бисером. Сегодня я с мужем была в эпицентре и купила себе на кухню вот такой горщик в виде яблочка. Стоит он 48,50 по-моему. Мне очень он понравился. Такие глазки, носик. А прям уже буду на кухню выходить и сразу улыбаться с утра. Хотела купить горщик в виде чашки или чашечки. Ой, извиняюсь, чайника или чашки. Ну, я, к сожалению, не нашла, а решила вот цвет такой купить. У меня есть там кактус один, нужно его пересадить. Вот такой. Вообще-то сегодняшнее мое видео как бы отчет и покупочки, и подарочки небольшие. И моя первая вышивка хрестиком. Да, девчонки, это моя первая вышивка хрестиком. Вот так у меня был день рождения, 5 января. Мне подруга моя подарила вот такой вот блокнотик. Вот видите, как он красиво переливается. Она тоже меня вышивает. И говорит, вот по твои планы или так дальше. Решила мне подарить такой классненький блокнотик. Вот я вышиваю на таких пяльцах. Хотела их заменить, они как бы китайские, ну, решила заменить. Сделала небольшой заказик, ниточки покупала к своему проекту и купила пяльца. Девчонки, посмотрите, какие пяльца я приобрела. Это вообще гигантские пяльца. На размер я не посмотрела. Ну, я, конечно, не расстроилась по сравнению с этими. Думаю, пускай будут. Буду вышивать орхидею свою или еще какой-то там большой проект. Думаю, не знаю, как они, конечно, будут держать, но думаю, пригодятся. Также хочу вам показать свою первую вышивку. Вот это была схема, которую я приобрела, приобрела извиняюсь, в городе Житомире. Вот такая схема. Узоры высшие вышивок. Вот. Конечно, вот нитки, ДМС, канва, аида, вот этого я вообще ничего не знала. Я была очень-очень далекая. Ну и посмотрите, что у меня вышло. Вот по такой схеме я вышивала. Она как бы, как это сказать, ну, такая как, как журналы вот. Вот, я вышивала по такой, я даже не знала, что можно там зачеркивать, там, или так дальше. И вот мой результат, который у меня вышел. У меня, конечно, люстра моя вся отсвечивает. Вот такой у меня Это оформляла я сама. Я, конечно, не спец в этих делах была. Но, конечно, он видно, что у меня она как бы пошла криво, но для первой вышивки. Вот такая у меня циркушка получилась. Вот отсвечивает вообще. Такая циркушка. В принципе, мне нравится. Она у меня стоит. Тут что-то вот такое черненькое. Но оформление муж мне сказал вот такую рамку купить. Потому что она ему очень понравилась. Я, конечно, другую хотела. Ну, пускай будет. И вот мой отчетик. Участвую я в совместном проекте ВКонтакте Крестик за крестиком 12 месяцев. И вот мой отчетик. Это вам всем известный поцелуй снеговика. Вышиваю я, не знаю почему. Или я хотела сэкономить на наборе, или я, по-моему, не могла найти набор. И я решила вышивать самоподбором, так как мне очень-очень нравится этот как бы сюжет, да, а, девчонки, хочу, как бы, вам сказать, если вы хотите сэкономить, вы так э, точно не сэкономите. Заказывала я ниточки. Вот мои ниточки, вот, вот так у меня организованные, на таких бобинках, вот пластиковых. Это тут у меня они разноцветные. Не могу взять. Сейчас я вам покажу. Вот на такие бобинки я наматываю. Вот видно, да? Вот такие бобинки я наматываю. И хочу еще сказать: если, девчонки, хотите сэкономить на наборе, решите вышивать самоподвором, так вот, я вам не желаю лучше покупать набор. Я ниточки к этому проекту заказывала. Три раза. И то, один моточек я еще не могу найти. Нигде. У нас вообще нету а такой где-то рукодельный, хотя я живу в Киеве. Там, где я знаю, там ниточек нету. Я заходила, спрашивала. И вот такой у меня отшивчик. Отшивала я где-то 4, не 5 дней, 5 дней. Вот это за 5 дней у меня такой отшив, С работы прохожу. Конечно, уставшая, но а, мне нравится, вот если я раздраженная, мне нужно повышивать. Вот такой у меня отшивчик. Ниточек у меня нету. А, разметка у меня ужасная, очень страшная. Не судите строго, девчонки. Потому что это как бы первое после той вышивки. Картина хрестиком. Мне, в принципе, понравилось вышивать. Изнанка у меня очень страшная. Вот такая. Как бы вышиваю я по цветам. И, естественно, переходы большие есть. Но нитки как бы я не сильно экономлю, потому что мне говорится, чувство такое, что тут еще на один такой поцелуйчик хватит. Вот такие-то дела. Также я хочу вам показать, как же я, ну, собственно, вышиваю. Вышиваю я по схеме, которая у меня скачана с интернета, так как я хотела сэкономить не непонятным причинам не на чем и как. Вот, вот с ноутбука, вот по такой схемке. В принципе, мне очень нравится. Здесь есть э, закраска, но она как бы не сохраняется, и вот еще моя одна покупочка, это мне муж подарил это мы были в Ашане 25 января и он мне купил вот такую подставочку, в Ашане она стоила 85 гривен я давно хотела себе и вот мы купили вот такой у меня отчетик, покупочки также вот у меня вот лежит в пакете новой почты я, кстати, работаю вот на этом перевозчике. Вот лежит у меня. Вам, кстати, покажу. Вот здесь пакет это старый, потому что здесь еще старая эмблема. Он поменял свой логотип уже давно. Ну, как давно? Даже не помню, когда, но... Ну, может, 5 месяцев, даже больше. Даже больше. Где-то 7 месяцев назад поменял свой логотип. И я покажу вам в следующий раз, возьму с работы или на работе, какой у нас логотип. И я вышла хрестиком логотип наш. И он стоит у меня на рабочем столе на работе. Покупала, заказывала я в, на сайте моток нитки себе. И также приобрела канву. Канву приобрела Венрия пишет. Вот такая Аида. Моток, вот пиш, пишет моток комьюа. Вот угорщина, виготовлено в угорщине. Тканина для вышивания. Вот 50 на 100, от, номер 11, 44 клетки. Номер 11. Вот такая. Не знаю, какая она будет при отшиве. Хочу вот на этой конвейе. Вот я специально такой размер себе взяла. 50 на сто сантиметров, хотя конечно здесь не разбираюсь. Это, это значит аида одиннадцатая, 14, 16, или или как, или нет, вот еще у меня да. да, девчонки, потому что я еще одну себе взяла и это получается, вот номер 14. Но здесь она вообще мелкая, такая мне. Ну, вообще, вот, непонятно, какая мелкая. Вот это более лучше. 38 гривен он стоит. Не знаю, какая она будет при отшиве. Взяла я вот такие две. Две камеры, А также взяла вот такой флизелин. Хочу себе э, на футболку одну вышить. На футболку или на платье, не знаю, вот. Я здесь почитала, конечно, бисер у меня запасы есть. Я вам покажу, как я потом храню бисер. Вот до шею своих неразлучников и покажу вам это уже. И вот такие вот они. Вот видно. Такие. такие маки. Не знаю, один точно себе возьму, а остальные не знаю куда я. Так хочется просто попробовать, как бы, не знаю с чего, но хочется попробовать. Также хочу вам, вот, вот под эту аиду, я хочу вышивать вам, я вам показывала, вот, фантазию. Боже, какая она красивая в отшиве у меня в кумы, вообще супер картина получается. Ниточки вот я все уже приобрела, все приобрела. Также я добавлю здесь белый цвет есть, но я добавлю светящуюся ниточку. Я уже купила. У меня есть она. Вот сейчас я вам, извините, покажу. Вот она, светящаяся. Не знаю, я еще не видела, конечно, не вышивала, но, в принципе, мне понравилось вышивать. На этом я, девчонки, и мальчишки будут заканчивать свой первый отчетик. Я постараюсь вставить, э, как бы, картинки, какие у меня там были ошибчики, я там фотографировала. Хочу вам показать отшипчики, потому что СП вот этот ВКонтакте начался, по-моему, 14 января. Я начала его чуть-чуть позже по причине того, что у меня не хватало ниточек. Также я <coughs> хочу поблагодарить Раиса Максименко. Не, как называется? Раиса Максименкова. Она в вот этом видео, что я вам показывала, поблагодарила меня. Ну, как бы не поблагодарила, извиняюсь, что это говорю, как бы э, похвалила мой отшив э, по неразлучникам. Большое тебе спасибо. Мне очень приятно. Кстати, скоро мой выйдет отчетик э, по моим неразлучникам. Так что э, всем тогда-до встречи. Всем пока-пока!